Демоническое заклинание. Автор Хьюм Нисбет. Это было примерно в то время, когда спиритуализм стал настоящим повальным увлечением в Англии, и ни одна вечеринка не считалась успешной, если в ее программу не был включен сеанс с вызыванием духов и таинственным стуком. Однажды ночью меня пригласили в дом друга, который истово верил в проявления из невидимого мира. Он попросил меня прийти ради особого случая. К нему должна была приехать известный медиум, умеющий входить в состояние транса. «Прекрасная, ангельская девушка, которая тебе точно понравится, я знаю», — сказал он, приглашая меня. Я не верил в возвращение духов, однако, рассчитывая развлечься, согласился прийти в назначенный час. В тот период я только что вернулся из долгого пребывания за границей и находился в весьма деликатном состоянии здоровья, легко поддавался внешнему влиянию и нервничал в чрезвычайной степени. В назначенный час я оказался в доме друга и был представлен собравшимся, которые пришли увидеть феномены. Некоторые, как и я, были чужаками для правил стола, другие же, являвшиеся адептами, сразу заняли свои места в том порядке, который они соблюдали на предыдущих встречах. Медиум еще не прибыла, и, пока мы ждали ее прихода, мы сели и открыли сеанс гимном. Мы только что закончили второй куплет, когда дверь открылась, и медиум скользнула внутрь. Она заняла свободное место рядом со мной, присоединившись к остальным на последнем куплете. После этого мы все сидели неподвижно, положив руки на стол и ожидая первого проявления из невидимого мира. Хотя я считал все это действо крайне нелепым, в тишине и тусклом свете было что-то особенное. Газ в лампах прикрутили пониже, и комната казалась наполненной тенями. Что-то в хрупкой фигуре рядом со мной, с ее опущенной головой, внушало мне странное чувство страха и леденящего ужаса. Такого я никогда прежде не испытывал. По натуре я не склонен к игре воображения и не суеверен, но с того момента, как эта молодая девушка вошла в комнату, я почувствовал, будто чья-то рука легла на мое сердце. Холодная железная рука, которая сжимала его и заставляла перестать биться. Мой слух также стал более острым и чувствительным, так что тиканье часов в кармане моего жилета звучало как стук машины для дробления кварца, а ровное дыхание окружающих казалось таким же громким и тревожным, как пыхтение паровой машины. Только когда я повернулся, чтобы посмотреть на медиума, я немного успокоился. Тогда показалось, что волна холодного воздуха прошла сквозь мой мозг, заглушая на время эти ужасные звуки. «Она одержима», — прошептал мой хозяин, сидевший по другую сторону от меня. «Подождите, она скоро заговорит и скажет нам, кто находится рядом с нами». Пока мы сидели и ждали, стол несколько раз сдвинулся под нашими руками, а по столу и всей комнате то и дело раздавался стук. Это было самое странное, леденящее кровь и в то же время нелепое зрелище. Оно заставляло меня чувствовать себя почти готовым убежать от страха и наполовину склонным сидеть спокойно и смеяться. Однако в целом, я думаю, этот ужас полностью овладел мной. Вскоре она подняла голову и положила руку на мою, начиная говорить странным, монотонным, далеким голосом. «Это мой первый визит с тех пор, как я ушла из земной жизни, и вы позвали меня сюда». Я вздрогнул, когда ее рука коснулась моей, но у меня не было сил высвободить свою ладонь из ее легкой, мягкой руки. Я — то, что вы назвали бы потерянной душой, то есть я нахожусь в самой низшей сфере. На прошлой неделе я еще была во плоти, но встретила свою смерть в районе Уайтчепел. Я была той, кого называют падшей, а да, достаточно несчастной. Рассказать вам, как это произошло? Глаза медиума были закрыты. И то ли дело было в моем искаженном воображении, то ли она действительно за то время, что сидела здесь, как будто постарела и приобрела порочный вид. Казалось, будто легкая, туманная маска унизительного и беспробудного порока заменила ее прежние нежные черты.
Никто не произнес ни слова, и медиум в трансе продолжила. Я провела на улице весь тот день, без какой-либо удачи или еды, так что я едва тащила свое измученное тело сквозь слякоть и грязь. Дождь лил весь день, я промокла до нитки и была несчастна. Ах, в 10 000 раз более несчастна, чем сейчас, ведь земля для таких, как я, куда более страшный ад, чем наш здешний ад. В ту ночь я пыталась заговорить со многими прохожими по пути, но никто со мной не заговаривал. Работы всю эту зиму было мало, да и выглядела я, полагаю, уже не так привлекательно, как прежде. Лишь однажды мне ответил один человек, смуглолицый, среднего роста, с мягким голосом, одетый гораздо лучше моих привычных спутников. Он спросил, куда я иду, а затем ушел, вложив мне в руку монету, за что я его поблагодарила. Я как раз успевала к закрытию последней пивной и поспешила туда. Но когда я подошла к барной стойке и посмотрела на свою ладонь, то увидела, что это была странная иностранная монета с причудливыми фигурками. Хозяин заведения отказался ее принимать, и мне пришлось снова выйти в темный туман и под дождь, так ничего и не выпив. Идти дальше в ту ночь не было никакого смысла. Я повернула в переулок, где снимала комнату, собираясь пойти домой и хотя бы поспать, раз уж не удалось раздобыть еды. В этот момент я почувствовала, как сзади меня что-то мягко коснулось, словно кто-то схватил за шаль. Я остановилась и обернулась, чтобы посмотреть, кто это. Я была совершенно одна, рядом никого не было, только туман и тусклый свет от уличного фонаря. И все же я чувствовала, будто что-то схватило меня, хотя и не видела, что именно. Это нечто сжималось вокруг меня. Я попыталась закричать, но не смогла, невидимая хватка сомкнулась на моем горле и начала душить. Затем я упала и на мгновение забыла обо всем. В следующее мгновение я очнулась уже вне своего бедного, изуродованного тела и стояла, наблюдая за продолжавшейся кошмарной работой, именно так, как вы видите это сейчас. Да, я видел все это, едва медиум замолчала. Изувеченный труп, лежащий на грязном тротуаре, и демоническое, темное, покрытое оспинами лицо, склонившееся над ним. Худые когти были распростерты, а вместо тела клубился густой туман, похожий на полусформировавшееся воплощение мускулов. «Вот кто это сделал, и ты его узнаешь», — сказала она. «Я пришла, чтобы ты помог найти его. Он англичанин», — прошептал я, задыхаясь, когда видение растаяло, и комната снова обрела четкие очертания. Это не мужчина, не женщина, но оно живет так же, как и я. Оно сейчас со мной и может прийти к тебе этой ночью. Все же, если ты выберешь меня вместо него, я смогу удержать его. Но ты должен желать моего присутствия изо всех сил. Сеанс становился слишком жутким, и по общему согласию наш хозяин прибавил газ. Тогда я впервые по-настоящему разглядел медиума, которая теперь освободилась от своего зловещего одержания. Это была красивая девушка лет 19, с самыми великолепными карими глазами, в какие мне только приходилось заглядывать. «Вы верите в то, о чем только что говорили?» — спросил я ее, когда мы сидели и беседовали. «О чем именно?» «Об убитой женщине. Я вообще ничего не помню. Знаю только, что сидела за столом. Я никогда не знаю, что происходит во время моих трансов. Говорила ли она правду?» Ее темные глаза лучились искренностью, так что я не мог ей не поверить. Должен признаться, что в ту ночь, когда я вернулся к себе, прошло немало времени, прежде чем я решился лечь в постель. Я был совершенно выбит из колеи, нервничал и жалел, что вообще пошел на эту спиритическую встречу.
Сбрасывая одежду и наспех забираясь под одеяло, я дал себе мысленную клятву, что это было последнее нечестивое сборище, которое я когда-либо посетил. Впервые в жизни я не смог погасить газ. Мне казалось, будто комната полна призраков, словно эта пара ужасных спектров, убийца и его жертва, потащились за мной до самого дома и в этот момент спорили за право обладать мною. Поэтому вместо того, чтобы выключить свет, я натянул одеяло на голову, благо ночь была холодной, и в таком положении наконец заснул. 12 часов. И годовщина дня, когда родился Христос. Да, я слышал, как часы пробили на городской башне, и сосчитал удары, медленно разносившиеся в воздухе. Я слушал эхо от других колоколен, когда эти часы умолкли. Я лежал без сна в той освещенной газом комнате, чувствуя, что в это рождественское утро я совсем не один. И вот, пока я пытался понять, что заставило меня так внезапно проснуться, мне показалось, будто я услышал далекое эхо, кричащее «Иди ко мне». В тот же миг одеяло медленно сползло с кровати и осталось лежать бесформенной кучей на полу. «Это ты, Полли!» Вскричал я, вспомнив спиритический сеанс и имя, которым назвался дух, когда завладел девушкой. 3 отчетливых удара раздались у самого моего уха по столбику кровати. Это был сигнал, означающий «да». «Ты можешь говорить со мной?» «Да», — ответило скорее эхо, чем голос. По моей коже побежали мурашки, но я изо всех сил старался быть смелым. «Я могу тебя видеть?» «Нет». «Почувствовать тебя?» В тот же миг легкая холодная рука коснулась моего лба и провела по лицу. «Во имя Бога, чего ты хочешь?» «Спасти девушку, в которой я сегодня была. Оно преследует ее и убьет, если ты не придешь быстро». В одно мгновение я соскочил с кровати и стал наспех натягивать одежду, охваченный ужасом, но чувствуя, будто Полли помогает мне одеваться. На моем столе лежал кандийский кинжал, который я привез с Цейлана, старинный кинжал, купленный мною из-за его древности и необычного рисунка. Я схватил его, выбегая из комнаты, и эта легкая невидимая рука повела меня вон из дома по пустынным, занесенным снегом улицам. Я не знал, где живет медиум, но шел туда, куда вела меня эта легкая хватка, сквозь буйную, слепящую метель, огибая углы и срезая путь через переулки. Я шел, опустив голову, а вокруг густыми хлопьями падал снег. Наконец я оказался на тихой площади перед домом, в который, повинуясь какому-то инстинкту, понял, что должен войти. Там, на другой стороне улицы, я увидел человека, который стоял и смотрел вверх на тускло освещенное окно. Я не мог разглядеть его отчетливо и не обратил на него особого внимания, а вместо этого взбежал по парадным ступеням и ворвался в дом, невидимая рука все еще тащила меня вперед. Как открылась эта дверь и открылась ли она вообще, я сказать не мог. Знаю только, что попал внутрь так, как мы попадаем в разные места во сне. Поднявшись по внутренней лестнице, я прошел в спальню, где слабо горел свет. Это была ее спальня. Девушка билась в удушающей хватке тех самых демонических когтей, в то время как остальная часть этого существа растворялась в небытии. Я увидел все с первого взгляда, ее полуобнаженное тело среди раскиданных постельных принадлежностей и это бесформенное чудовище из мускулов, сжимающее ее нежное горло. И тогда я бросился на него, как яростный фурий, со своим кандийским кинжалом, нанося перекрестные удары по этим жестоким когтям и злобному лицу. Кровавые полосы тянулись за моим ножом, оставляя уродливые пятна, пока, наконец, существо не перестало сопротивляться и не исчезло, как страшный кошмар.
Полузадохнувшаяся девушка, освободившись от этой смертельной хватки, разбудила весь дом своими криками, а из ее разжавшейся руки выпала странная монета, которую я подобрал. Так я оставил ее, чувствуя, что мое дело сделано. Я спустился по лестнице точно так же, как и поднялся, без каких-либо препятствий, и, казалось, ни в малейшей степени не привлекая внимания других обитателей дома, которые в ночных рубашках бежали к спальне, откуда доносились крики. Я снова выскочил на улицу с монетой в одной руке и кинжалом в другой, и тут вспомнил о человеке, которого видел смотрящим в окно. Был ли он все еще там? Да, но теперь он лежал на земле бесформенной черной массой среди белого снега, словно его сразили наповал. Я подошел к месту, где он лежал, и посмотрел на него. Был ли он мертв? Да. Я повернул его и увидел, что его горло было перерезано от уха до уха. А на всем его лице, том самом темном, бледном, покрытом оспинами злобном лице, и на когтистых руках я увидел темные порезы от своего кандийского кинжала. Мягкий белый снег вокруг него был окрашен багровыми лужами жизни. И пока я смотрел, часы пробили 1, а издалека донеслось пение приближающихся рождественских музыкантов. Тогда я повернулся и слепо бросился бежать в темноту. Горничная вампир Хьюм Низбет. Это было как раз то жилище, которое я искал неделями, так как находился в том состоянии духа, когда абсолютный отказ от общества был необходимостью. Я стал неуверенным в себе и устал от себе подобных. Странное беспокойство было в моей крови, бесплодная пустота в моих мозгах. Знакомые предметы и лица стали мне неприятны. Я хотел побыть один. Это настроение приходит к каждому чувствительному и художественному уму, когда его обладатель переутомлен или слишком долго живет в одной колее. Это намек природы на то, что ему нужно искать новые пастбища, знак того, что уединение стало необходимым. Если он не уступит, то сломается и станет капризным и ипохондричным, а также гиперкритичным. Это всегда плохой знак, когда человек становится чрезмерно критичным и придирчивым к своей или чужой работе, ибо это означает, что он теряет жизненно важные части труда, свежесть и энтузиазм. Прежде чем дойти до мрачной стадии критики, я спешно уложил свой рюкзак и, сев на поезд до Уэст-Марленда, начал свой поход в поисках уединения, бодрящего воздуха и романтической обстановки. На многие места я натыкался во время этих скитаний в начале лета, и в них, казалось, были почти все требуемые условия, однако какой-нибудь мелкий недостаток мешал мне принять решение. Иногда мне не нравился пейзаж. В других местах у меня возникала внезапная антипатия к хозяйке или хозяину дома, и я чувствовал, что возненавижу их еще до того, как проведу под их опекой неделю. Другие места, которые могли бы мне подойти, я не мог получить, так как они не искали жильца. Судьба вела меня к этому коттеджу на пустоши, а никто не может противиться року. Однажды я оказался на широкой и бездорожной пустоши у моря. Прошлую ночь я провел в маленькой деревушке, но она осталась уже в 8 милях позади, и с тех пор, как я повернулся к ней спиной, я не видел никаких признаков человечества. Я был один под ясным небом, над каменистыми и покрытыми вереском холмами дул благотворный, наполненный озоном ветер, и ничто не мешало ловить мои размышления. Как далеко простиралась пустошь, я не знал. Я знал только, что, если идти по прямой линии, я выйду к океанским утесам, а затем, возможно, через некоторое время приду в какую-нибудь рыбацкую деревню. У меня были припасы в рюкзаке, и, будучи молодым, я не боялся ночевки под звездами. Я вдыхал восхитительный летний воздух и снова обретал потерянные бодрости и счастье, мои иссушенные городом мозги вновь становились сочными.
Так час за часом незаметно проходили мимо, шаг за шагом, пока с самого утра я не прошел около 15 миль. И тут я увидел перед собой вдали одинокий каменный коттедж с грубой сланцевой крышей. «Я устрою там лагерь, если возможно», — сказал я себе, ускоряя шаги по направлению к нему. Для человека, ищущего тихую, свободную жизнь, ничто не могло быть более подходящим, чем этот коттедж. Он стоял на краю высоких утесов, его входная дверь выходила на пустошь, а стена заднего двора возвышалась над океаном. Звук танцующих волн доносился до моих ушей, как колыбельная, когда я приближался. Как же они будут грохотать, когда налетят осенние бури и морские птицы полетят с криками под защиту осоки. Перед домом раскинулся небольшой садик, окруженный стеной из сухого камня, как раз такой высоты, чтобы можно было лениво опереться на нее, когда захочется. Этот сад был охвачен пламенем красок, среди которых преобладал алый цвет с теми другими мягкими оттенками, которые приобретают культурные маки в период своего цветения, ибо это было все, что росло в саду. Когда я подошел ближе, заметив это необычное разнообразие маков и идеальную чистоту окон, входная дверь открылась, и появилась женщина, которая сразу же произвела на меня благоприятное впечатление. Она, не торопясь, пошла по дорожке к калитке и распахнула ее, словно приветствуя меня. Она была средних лет, а в молодости, должно быть, отличалась замечательной красотой. Она была высокой и все еще статной, с гладкой чистой кожей, правильными чертами лица и спокойным выражением, которое сразу же дарило мне ощущение покоя. На мои расспросы она ответила, что может предоставить мне и гостиную, и спальню, и пригласила меня войти, чтобы посмотреть их. Глядя на ее гладкие черные волосы и прохладные карие глаза, я почувствовал, что не буду слишком придирчив к жилью. С такой хозяйкой я был уверен, что найду здесь то, что искал. Комнаты превзошли мои ожидания. Изящные белые шторы и постельное белье с ароматом лаванды, гостиная, простая, но уютная, незахламленная. С вздохом бесконечного облегчения я сбросил рюкзак и заключил сделку. Она была вдовой с одной дочерью, которую я не видел в первый день, так как она была больна и не выходила из своей комнаты. Но на следующий день ей стало немного лучше, и тогда мы встретились. Еда была простой, но в то время она мне подходила идеально: вкуснейшее молоко и масло с домашними лепешками, свежие яйца и бекон. После плотного чая я рано лег спать в состоянии полного удовлетворения своим жильем. И все же, каким бы счастливым и уставшим я не был, ночь у меня выдалась отнюдь некомфортной. Я списал это на незнакомую постель. Я, конечно, спал, но мой сон был наполнен сновидениями, так что проснулся я поздно и не отдохнувшим. Однако хорошая прогулка по пустоши восстановила мои силы, и я вернулся с прекрасным аппетитом к завтраку. Для того, чтобы даже молодой человек мог влюбиться с первого взгляда, требуются определенные состояния ума с отягчающими обстоятельствами, как показал Шекспир в своей трагедии «Ромео и Джульетта». В городе, где каждый час мимо меня проходило множество прекрасных лиц, я оставался стойким. Однако не успел я войти в коттедж после той утренней прогулки, как мгновенно покорился таинственным чарам дочери моей хозяйки, Ариадны Брюнелл. Этим утром ей было немного лучше, и она смогла встретить меня за завтраком, так как мы ели вместе, пока я был их жильцом. Ариадна не была красивой в строго классическом смысле, цвет ее лица был слишком мертвенно-белым, а выражение лица слишком застывшим, чтобы быть вполне приятным с первого взгляда. Однако, как сообщила мне ее мать, она уже некоторое время болела, чем и объяснялся этот изъян. Черты ее лица не были правильными, ее волосы и глаза казались слишком черными для этой странно белой кожи, а губы — слишком красными для чего-либо, кроме декадентских гармоний Абри Бёрдслия.
Тем не менее, мои фантастические сны предыдущей ночи вместе с утренней прогулкой подготовили меня к тому, чтобы быть очарованным этой современной, похожей на плакат больной. Одиночество пустоши и пение океана захватили мое сердце тоскливым желанием. Несоответствие этих вычурных и мимолетных цветов мака, бросающих свои легкомысленные оттенки в лицо этой строгой пустоши, заставило меня вздрогнуть, когда я приближался к коттеджу. И, наконец, это странное воплощение поразительных контрастов завершило мое подчинение. Она поднялась со своего стула, когда мать представила ее, и улыбнулась, протягивая руку. Я сжал эту мягкую снежинку. Когда я это сделал, слабая дрожь пробежала по мне и отозвалась в моем сердце, заставив его на мгновение остановиться. Этот контакт, казалось, подействовал на нее так же, как и на меня. Яркий румянец, подобный белому пламени, осветил ее лицо, так что оно засветилось, словно зажгли алебастровую лампу. Ее черные глаза стали мягче и влажнее, когда наши взгляды встретились, а алые губы увлажнились. Теперь она была живой женщиной, тогда как прежде казалась наполовину трупом. Она позволила своей белой тонкой руке оставаться в моей дольше, чем это делает большинство людей при знакомстве, а затем медленно отняла ее, все еще глядя на меня пристальным взором секунду или две после этого. Это были бездонные бархатные глаза, но, прежде чем они отвернулись от моих, они, казалось, поглотили всю мою силу воли и сделали меня ее жалким рабом. Они выглядели как глубокие темные омуты прозрачной воды, но при этом наполнили меня огнем и лишили сил. Я опустился на свой стул почти так же вяло, как поднялся с постели в то утро. И все же я хорошо позавтракал, и, хотя она едва прикоснулась к еде, эта странная девушка встала из-за стола заметно посвежевшей, с легким румянцем на щеках, который так сильно изменил ее к лучшему, что она показалась моложе и почти прекрасной. Я пришел сюда в поисках уединения, но с тех пор, как увидел Ариадну, казалось, будто я пришел только ради нее. Она не была очень оживленной. Более того, вспоминая прошлое, я не могу припомнить ни одного ее спонтанного замечания. Она отвечала на мои вопросы односложно и предоставляла мне вести разговор. И все же она была вкрадчивой и, казалось, направляла мои мысли в нужное ей русло и говорила со мной глазами. Я не могу описать ее детально, я знаю только, что с первого взгляда и прикосновения, которое она мне подарила, я был околдован и ни о чем другом думать не мог. Это было стремительное, отвлекающее и пожирающее безрассудство, которое овладело мной. Целыми днями я ходил за ней повсюду, как собака, каждую ночь мне снилось это белое светящееся лицо, эти пристальные черные глаза, эти влажные алые губы, и каждое утро я вставал все более вялым, чем накануне. Иногда мне снилось, что она целует меня своими красными губами, в то время как я содрогался от прикосновения ее шелковистых черных локонов, закрывающих мое горло. Иногда, что мы парим в воздухе, ее руки обвивают меня, а длинные волосы окутывают нас обоих, словно чернильное облако, пока я лежу навзничь, совершенно беспомощный. В тот первый день после завтрака она пошла со мной на пустошь, и прежде чем мы вернулись, я признался ей в любви и получил ее согласие. Я держал ее в объятиях и принимал ее поцелуи в ответ на свои, и мне не казалось странным, что все это произошло так быстро. Она была моей, вернее, я был ее, без малейшего колебания. Я сказал ей, что эта судьба послала меня к ней, ибо у меня не было сомнений в моей любви, а она ответила, что я вернул ее к жизни. По совету Ариадны, а также из-за естественной застенчивости, я не стал сообщать ее матери, как быстро продвинулись наши дела. Однако, хотя мы оба действовали как можно более осмотрительно, я не сомневался, что госпожа Брюнелл видела, как сильно мы поглощены друг другом. Влюбленные в своих способах маскировки очень похожи на страусов.
Я не боялся просить руки ее дочери у госпожи Брюнелл, так как она уже проявляла ко мне благосклонность и поделилась со мной некоторыми секретами относительно своего положения в обществе. Поэтому я знал, что, поскольку речь шла о социальном статусе, никаких реальных возражений против нашего брака быть не могло. Они жили в этом уединенном месте ради своего здоровья и не держали прислугу, потому что не могли найти никого, кто согласился бы служить так далеко от остальных людей. Мой приход был своевременным и желанным как для матери, так и для дочери. Ради приличия, однако, я решил отложить свое признание на неделю или две и довериться какому-нибудь благоприятному случаю, чтобы сделать это осмотрительно. Тем временем мы с Ариадной проводили время в совершенно праздном стиле, подобно пожирателям лотоса. Каждую ночь я ложился в постель с намерением начать работу на следующий день, каждое утро я вставал вялым после этих тревожных снов, не думая ни о чем, кроме своей любви. Она становилась сильнее с каждым днем, в то время как я, казалось, занимал ее место больного. И все же я был влюблен безумнее, чем когда-либо, и счастлив только тогда, когда был с ней. Она была моей путеводной звездой, моей единственной радостью, моей жизнью. Мы не ходили на большие расстояния, так как мне больше всего нравилось лежать на сухом вереске и смотреть на ее светящееся лицо и напряженные глаза, слушая шум далеких волн. Я думал, что эта любовь сделала меня ленивым, ведь если у человека нет рядом всего, чего он жаждет, он склонен подражать домашней кошке и греться на солнышке. Я был заколдован быстро. Мое разочарование наступило так же стремительно, хотя прошло много времени, прежде чем яд покинул мою кровь. Однажды ночью, примерно через пару недель после моего приезда в коттедж, я вернулся после восхитительной лунной прогулки с Ариадной. Ночь была теплой, а луна — полной, поэтому я оставил окно своей спальни открытым, чтобы впустить хоть немного воздуха. Я был измотан сильнее обычного, так что у меня хватило сил только на то, чтобы снять сапоги и пальто, прежде чем я устало рухнул на покрывало и почти мгновенно заснул, так и не пригубив ночного напитка, который постоянно стоял на столе и который я всегда жадно выпивал до дна. В эту ночь мне приснился ужасный сон. Мне показалось, что я увидел гигантскую летучую мышь с лицом и локонами Ариадны, которая влетела в открытое окно и вонзила свои белые зубы и алые губы в мою руку. Я пытался отогнать этот ужас, но не мог, потому что казался прикованным к месту и в то же время охваченным сонной негой, пока это чудовище с жутким восторгом сосало мою кровь. Я сонно посмотрел вокруг и увидел лежащую на полу череду мертвых тел молодых людей, у каждого из которых была красная метка на руке, на том самом месте, где вампир в этот момент сосал мою кровь. И тут я вспомнил, что последние 2 недели видел и удивлялся такой же метке на собственной руке. В мгновение я понял причину своей странной слабости, и в тот же миг внезапный укол боли вырвал меня из сонного блаженства. В своем рвении вампир в эту ночь укусила чуть более глубоко, не подозревая, что я не пригубил напиток со снотворным. Когда я проснулся, то увидел ее, полностью освещенную полуночной луной, с распущенными черными локонами и прильнувшими к моей руке красными губами. С криком ужаса я отбросил ее назад, успев в последний раз мельком увидеть ее дикие глаза, светящееся белое лицо и окровавленные алые губы. Затем я выбежал в ночь, подгоняемый своим страхом и ненавистью, и не останавливался в своем безумном бегстве, пока не оставил мили между собой и этим проклятым коттеджем на пустоши.